Уважаемые подписчики. Я тебе не мешаю, нет? Нет, сиди, нормально. Ты мне здесь не нужен. Уважаемые подписчики, сейчас я вам поделюсь секретом, как избавиться от отеков, от ночного храпа и невысыпаний. Ты чё, уральская, нормально у тебя вообще все? Блогер хренов. Вообще, блин, снимает она. Ты ж не храпит ночью, да? Столбом.